Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как сделать автоматический камин в Майнкрафт. Выглядит все это будет примерно так. Для этого нам понадобится... Для этого нам понадобится булыжник, адский камень, редстоун, красный факел, рычаг, раздатчик, липкий поршень и фаерболы. Ставим вот так вот два блока булыжника. Прорываем вот такое вот углубление. Ставим в конец его липкий поршень. На липкий поршень ставим раздатчик. И к липкому поршню присоединяем адский камень. Теперь можно все это закрыть. Вот так вот. Теперь определяемся, где будет рычаг. У меня он будет здесь. И ставим со стороны рычага два блока так. Кладем на них по кусочку редстоуна. И теперь нам надо установить редстоун на... Поскольку напрямую это сделать нельзя, мы нацеливаемся на этот блок булыжника и оля! Редстоун лежит на раздаче. Теперь прокапываем один блок вниз, ставим здесь кусочек редстоуна, и теперь нам надо поставить красный факел на раздатчик. Поскольку это также напрямую сделать нельзя, мы нажимаем на редстоун и... Опа! Красный факел стоит на раздатчике. Теперь возьмем инвентарь и берем... Не знаю. Я думаю, нам этого хватит. Все, теперь загружаем фаерболы в раздатчик. И смотрим нашу конструкцию в действии. Опа. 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 И так можно делать до того момента, пока не кончатся фаерболы в раздатчик.